Нет, группу Hi-Fi установите. Пусть ходят и раздают Wi-Fi всем. Хорошо, сделаем. А мне вот здесь вот на пляже поставьте персональную кровать. Зачем? В вашем спа. У нас в персонале одни мужчины. Я говорю, кровать поставь. Как скажете. Мне инструктора по дайвингу, я хочу опуститься на 20 метров. Хорошо. А мне инструктора по дайвингу и проститутку. Хочу морально опуститься на 20 метров. Слушай, директор, а мне утром пусть автоматчики море расстреляют, я хочу в мертвом море искупаться. Сделаем. А мне тогда пускай пугальщики море испугают. Хочу в желтом море искупаться. Хорошо. С армянами не хотите искупаться? Нет, в Черном море купаться не будем. Нет. Да, и еще, мне море вскипятите, я хочу плавать и уху есть. А ты уху не евший? Я уху не евший.